И снова привет всем, добро пожаловать на велопокатушке. Снова катаемся на вот этом вот велосипеде под названием Stealth. За сегодня уже километр 700 метров проехал. Поехали кататься по новым дорожкам. Погнали! Так, включаем. Тут 4-ю скорость. Да, уже жара начинается, ребят. Блин, вот немного уже времени прошло, и уже запахи какие-то другие, непонятные. Все распустилось, все так похорошело. Блин, задолбали эти кочки. Так понимаю, вон туда дорога уже зарастает. Поехали с этой стороны. Снова мошек до хера. Так, такси.
горочку ехать не так-то уж и легко. Это уже задавил. Жалко. Офигеть. И едем. И едем, и едем, и едем. Мошки, блять, какие-то. Так, сейчас. Надеюсь, не съедят. Фу. Надо от них оторваться. Не так-то уж и легко это сделать. Фу, блин, после дождя здесь лужи. Деревья с корнем выкорчеванные. Фу. Красота здесь. Одним словом. Вот это да. Столько деревьев повалено. Ну кто-то вот здесь уже все распилил.
еще машины. Здрасте. Наверное, за грибами уже приехали. Или за лесной земляникой. Не, скорее всего, за грибами. Так, погнали, наверное, туда. Точно не помню маршрута, но кажется, сюда нам. Могу и ошибаться, конечно. Но если ошибусь, то заблудимся. Если не ошибусь, то не заблудимся. Бля, дорожка не из лучших. Не, все-таки, мне кажется, я ошибся. Ну что делать? Надо доехать до конца. Тут еще ёбаный, на чем-то ехали. Вот хорошо, амортизатор есть. Я же не видел даже эту кочку. О, ландыши. Здесь ландыши росли. Круть. Так. И куда нам дальше? Бля, вот не помню. Нам, скорее всего, вон туда надо. Погнали. Надеюсь, я правильно еду. В принципе, дорожка-то уже накатанная. Так что, скорее всего, правильно еду. Хотя, возможно, надо было чуть повыше подниматься. Красиво здесь.
Чуть дорожка как-то сужается. Мне что-то как-то не нравится. Но будем надеяться, что я выехал туда. Опа-на! Говорится, попробуй вернись. О, полянка небольшая. Правда, вся из крапивы. Крапивная полянка. Офигеть, куда это я повернул? Мамочки, опа-на! Вот это да. Так, с момента старта мы проехали уже 3 с небольшим километра. Было километр 700, сейчас 5. Можно сказать, 3,5 километра. Интересно, куда меня несет? Ух ты! Прикольный вид, да, ребят? Такая горка, и туда прям вниз сейчас будем спускаться. Ладно, поехали вниз. Куда нас там принесет? Я так наклоняюсь, я уворачиваюсь от веток. Поняли? Вот это да. Ё-моё, тут быстро не проедешь. Я вижу просвет, ребята. Неужели я до дороги доехал? Ура! Дорога! Ё-моё! Уху! Асфальт! Так. Клево. Ну, давай на чуть-чуть остановимся. Короче, вон оттуда, из дремучего леса я выехал. На вот этом велосипеде. Но эту дорогу я знаю. Она вдоль баз отдыха идет. Так что поедем сейчас вон туда, вон на горочку, и там будет еще один спуск. Места тут прикольные. Можно даже босиком побегать. Вот тут вот раньше дорога была на одной из баз отдыха, но ее завалило деревьями и перестали по ней ездить. Так. Погнали потихонечку. Теперь тут будет меньше всяких веток, всего такого. Видите, как мы через лес сократили? Короче, вот
4 километра до сюда. Но отсюда вдоль дороги, сейчас вдоль которой поедем, намного больше. Сейчас вот здесь вот спустимся, асфальт закончится. Я не знаю, почему он только тут кусочек. Вон там, он сейчас в самом низу будет место, где мы ехали вдоль Дона, где я вам показывал красивые местечки. Тут на большой скорости не проедешь. Вот там вот мы с вами проезжали. Так, шлагбаум на базу отдыха закрыт. Странно. Он до сих пор мутный. Что с ним, ребят? Да, вот тут вот после дождя еще лужа осталась. Почему-то на горочке ни хера вот этот не растет растений. Гляньте, оно уже по пояс, даже выше, ё-моё. Я на велосипеде еду. Он мне почти, блин, по грудь.
Ух ты, вон там цветы, гляньте какие. Примерно 20 километров в час едем. Но здесь почему-то ничего не взошло. Странно. Красивые цветки, да? Лютики, наверное. Вот мы и добрались снова до асфальта, ребят. Фу-фу. Итак, вот такой вот кружок через лес сделан. Спасибо всем огромное за просмотр. Вот сейчас на спидометре, сейчас заедем в тенек, расскажу. Вот отсюда мы стартовали. Сейчас на спидометре 8 километров 300 метров. То есть минус 1,7. 6,5 километров мы проехали. Нормальный такой кружок. Спасибо всем огромное за просмотр. Продолжение следует. Почаще буду кататься.
Кому понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь. Пишите обязательно комментарии, всем постараюсь ответить. Ну и спасибо всем за просмотр. Пока-пока.